Всех вас приветствую на своем канале. Сегодняшний ролик я начинаю с завтрака. Рецепт ленивых вареников я, по-моему, уже показывала здесь, но недавно совсем я показала рецепт, видео, короткое видео у себя в Дзен-канале, ВКонтакте, в Инстаграме. Посыпалось очень много вопросов. Напиши рецепт, покажи в своих видео, и я решила это заснять. Рецепт на самом деле очень простой. Нам для этого понадобится сухой творог. 200 грамм для ленивых вареников вообще подойдет идеальный 5% творог. 1 яйцо, 1 столовая ложка сахара. Сахар вообще берите по вкусу. 2 столовые ложки муки. И начинка по желанию. У меня в этот раз будет вареная сгущенка. В своем коротком видео я показала вам рецепт вареников с кокосовой стружкой. Если вы любите кокосовую стружку, то можете просто добавить ее в тесто. Раскатываем его, придаем форму маленьких шариков и просто варим. Но в этот раз я решила сделать с начинкой, поэтому они будут у меня такие довольно-таки крупные. Итак, после того, как вы все ингредиенты перемешали, припыляем рабочую поверхность мукой и просто обкатайте тесто. Слишком много муки не добавляйте, иначе вареники будут жесткие. Далее, чтобы не прилипало тесто к рукам, обваляйте его и немного примните, чтобы поместить туда начинку. Повторюсь, начинка у нас будет вареная сгущенка, и так как она липкая, мы ее немного посыпаем мукой. Тогда она не будет прилипать к рукам, и вы легко сможете выкатать тесто в шарик. С начинкой они получаются, конечно, намного крупнее. На вид, может быть, они не такие, так скажем, красивенькие, как без ничего, но на наш вкус с начинкой намного вкуснее. Как-то я показывала, по-моему, с вишней или с малиной, я не помню. Было у меня как-то видео на канале. Часто их готовлю в заготовке. Они прекрасно выдерживают заморозку, никакого запаха. И на вкус, как будто вы только приготовили. Но варить их придется, конечно, немного подольше. Итак, после того, как все готово, нам нужно их сварить. Как я это делаю? Набираю в сотейник воду. Туда обязательно растительное масло, немного, буквально 2-3 столовые ложки, и это обязательно. Как-то я варила без него, и вареники, они слипаются, а так этого точно не произойдет. После того, как вода закипит, добавляете растительное масло и далее кидаете вареники. Буквально от 2 до 5 минут, как только они всплывут, значит, что готово. И шумовкой их прям размешивать не нужно. Так как мы добавили растительное масло, вареники покрываются тоненькой пленочкой и никогда не прилипают друг к другу. Поэтому лишний раз их размешивать не нужно. Также в это утро меня Федя попросил сделать для него манную кашу. Манную кашу я всегда готовлю по одному рецепту. 600 мл молока я всегда делаю только на молоке. Иногда, если делаю себе, придерживаюсь, допустим, в калориях, то делаю напополам, то есть 300 мл молока, 300 мл воды. Сахар по вкусу я добавляю 2 столовые ложки, то есть Феде, когда готовлю. И 2 столовые ложки полных манки. Кстати, этот рецепт я брала у одной девушки. У нее в рецепте 600 мл молока и 5 столовых ложек манки. Я как-то так приготовила, и у меня получилась манка очень густая. Расскажите, как вы готовите, какие у вас пропорции, мне очень интересно. И с тех пор я начала уменьшать. Сначала 4 добавила, потом 3. И, в общем, пришла к выводу, что на такое количество молока нужно всего лишь 2 столовые ложки. Это идеальное соотношение. Манку я всегда добавляю уже в кипящее молоко. И при интенсивном помешивании варю примерно минут 5. Далее
Выключаю, добавляю туда кусочек сливочного масла обязательно и накрываю салфеткой. Получается безумно вкусно. Ну вот и все. Завтрак готов. Сверху я обычно поливаю шоколадом или подаю со сметаной. Также у меня фрукты и ягоды всегда есть в наличии. Готовится это все довольно просто, но получается очень вкусно. Все, кто сейчас завтракает или обедает, ну или ужинает, приятного аппетита! Ну и сразу же после завтрака я решила поменять скатерть и постирать чехлы. Да, покупала я их на Алиэкспрессе. Мега удобно, вот правда. У нас стулья мы покупали, по-моему, на Вайлдберрис уже. Не помню, если честно, они сейчас везде продаются. Кстати, ссылочку и на них я кидала в наш телеграм-канал. Когда не было этих чехлов, так как стулья у нас абсолютно белые, я их вытирала каждый день, вот правда. И как-то подписчица, по-моему, ВКонтакте мне скинула ссылки огромное, просто огромное-преогромное ей спасибо за это. Цвета на эти стулья есть абсолютно разные. Я имею в виду чехлы на эти стулья. Кстати, не только на этот стол, там есть огромное количество чехлов, которые подходят и на квадратные стулья. Также ссылки оставлю. С ними намного проще. То есть вижу, что где-то там пятно или еще что-то. Взяла, постирала. Стираю я вообще при 30 даже градусах. Быстро все отходит. А это беленький стульчик. На нем сидит Лерочка. Мы уже о нем 100 раз уже, наверное, рассказывали, хвалили его, потому что это, наверное, лучший стул для деток, вот правда. Да, кто не знает, это растущий стул Павлин. Ранее еще, когда наш сыночек Тёмочка был помладше, я вообще не задумывалась о необходимости купить этот растущий стул. И когда мы были на приеме у ортопеда, именно врач нам посоветовал приобрести стул трансформер Павлин. И после этого мы начали читать отзывы, разные видео смотреть. Мы приобрели стул на официальном сайте. Да, почему я об этом говорю? Потому что несколько наших подписчиков писали, что они купили типа таких стульев, то есть похожие. У них грани с острыми углами, и это очень опасно для вашего ребенка. Писали, что сделано не пойми из чего, ни сертификатов, ни гарантии. Поэтому мы советуем вам обязательно приобретать на официальном сайте, и ссылочку оставлю под видео. Тем более у них сейчас очень доступная цена, то есть стул идет от 3990 рублей. У нас идет ремонт детских комнат. Да, скоро у Лерочки тоже будет своя комната. И при покупке письменного стола стульчик обязательно будет Павлин от Кузи. Это 100%. Единственное, у них на сайте огромное количество цветов разнообразных. Так как у Леры будет все в таких розово-серых, белых тонах, и скорее всего мы приобретем либо серый цвет, есть также на сайте, либо белый. Стол идет для детей от 6 месяцев, и для них можно купить ограничитель, чтобы ребенок не упал, не дай бог. И также для детей постарше есть уже столик, который тоже можно прикрепить к стулу. Подушечки на этом стуле, кстати, тоже мы приобретали у них. В этот раз, наверное, закажу еще одну. Цена у них, по-моему, в районе 1200 рублей. Абсолютно недорого. Можно взять в другом цвете уже. Поэтому я, безусловно, рекомендую. И ссылочки оставлю в описании под видео. Далее мне все это нужно было перестирать, как раз все примерно в одном цвете. Как и говорила, буду стирать при 30 градусов, и для того, чтобы кислородный очиститель начал работать,
нужно обязательно его развести в кипятке. У меня очиститель бренд Free, я про него уже рассказывала. Разводим примерно 2 столовые ложки очистителя, туда добавляем кипяток в чашу, все отправляем в стиральную машину, в барабан, и еще дополнительно 1 столовую ложку я добавляю в отсек для порошка. Также в этот день мне нужно было постирать салфетку. Его я решила просто замочить с очистителем в кипятке, оставить минут на 40 и просто сполоснуть руками под краном. Если пятна свежие, то очиститель прям идеально справляется без стиральной машины. Ну а пока решила приготовить обед. На обед у нас сегодня котлеты куриные заморозки. Как же все-таки это выручает. Вот реально кто-то как-то писал, зачем нужны эти заготовки. Да нет, они как раз таки нужны и очень выручают в такие моменты, когда ты очень занята. Поставила еще картофель на пюре и свежий салатик. Все, обед готов. Ну а пока готовила обед, прошло, наверное, минут 40, как раз, может быть, чуть меньше. Вода полностью остыла. Как видите, салфетка белоснежная, чистая, все пятна отстирались. Поэтому ее не нужно отправлять в стиральную машину. Показываю вам еще раз очиститель бренд Free. Знаю, что будете спрашивать. Его можно приобрести как на Wildberries, так и на Озон. И Федя меня попросил еще постирать его кроссовки. После стирки, к сожалению, желтизна, вот эта, которая на кроссовках, она не отстиралась. Да, поэтому я решила использовать очиститель бренд Free. Берем таз любой. Ну, у меня это моя любимая раковина. Делаю все то же самое. Примерно 2-3 столовые ложки порошка на кроссовки и заливаем все это кипятком. Да, идет вот такая вот реакция. Переворачивала я их несколько раз и оставляла я их примерно часа на 3, наверное. В идеале их, конечно же, можно было отправить в стиральную машину, чтобы и подошва была белая. Но я не стала это делать. И совет вам, если будете использовать очиститель, желательно растворять порошок при температуре воды близкой к 90 градусов. В этом случае он отлично работает, выводит застарелые пятна, как с одежды, так и с обуви. Кстати, он еще отлично справляется с загрязнениями в раковине, я как-то показывала, и отлично очищает подоконники от въевшейся грязи, да, после ремонта. И думаю, что вы помните, какая грязь у нас была. Просто супер вещь. Я делаю специальный раствор, я как-нибудь вам обязательно продемонстрирую это. Ну а ссылку на очиститель, как на Wildberries, так и на Озон, оставляю внизу в описании под видео. После стирки мне нужно было убраться в прихожей. В Экспрессе купила вот такую вазу. Да, знаю, что она сюда не подходит абсолютно. И решили ее перекрасить, да, вот эту вазу с кашпо, которая тоже дает голубым цветом. Перекрашивать будем в серый цвет. Да, вот такая ключница у нас здесь будет висеть. И примерно такой цвет, может быть чуть светлее, будет ваза с кашпо. И да, пока мой муженек будет красить, я здесь как раз уберусь, все помою. Так как у нас теплые полы, Федя здесь сушил кирпич. Да, вы все помните, наверное, кто не знает, мы выкладывали видео и на его канал, да, Будни Федора, кто не знает, ссылку оставлю, и на телеграм-канал. И от этого кирпича здесь почему-то пыль не только на полу, но и на плинтусах, на мебели. Был вопрос от подписчицы, будете ли вы что-то переделывать в прихожке. Скорее всего, не будем. Единственное, над обувницей мы хотели либо повесить какую-нибудь полочку, либо сделать декоративные рейки серого цвета. Да, примерно такого же цвета, как ключница. Я думаю, что здесь бы гармонично все смотрелось бы. Но также у нас есть в дальнейшем кое-какой проект. Да, сейчас об этом рассказывать не буду. Обязательно Федя расскажет на своем канале.
Поэтому пока грандиозных таких переделок мы делать здесь не будем. Единственное, можно было бы покрасить плинтуса напольные, потому что мы их не красили. В магазине нас уверяли, что их не нужно красить, но в любом случае они матовые и их очень тяжело мыть. Я считаю, что если покрыть какой-нибудь краской моющей, ухаживать за ними будет намного легче. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this... Ну и в конце мне осталось помыть полы и пропылесосить отсек с моей обувью. Кстати, как-то девушка спрашивала, насколько часто я убираю в этом отсеке, потому что она в Икее тоже приобрела вот эту полочку для обуви. Ну, я написала, что не часто, примерно раз в месяц, наверное, я прохожусь пылесосом. На что она мне ответила, что буквально через несколько месяцев она ее выкинула, потому что там собирается вся грязь. Я так и не поняла, откуда может грязь собираться. Ну, вы же туда чистую обувь раскладываете правильно, и откуда там может появиться грязь. Ну да, пыль, естественно, но это везде так, в любой обувнице. Вы открываете, и там в любом случае какая-то пыль и даже какой-то песок в любом случае он будет. Ну, а так, чтобы выкидывать такую полку, не знаю. Для меня лично это лучшая, наверное, покупка. И очень жаль, что Икеи у нас сейчас нет в России. Если бы она была, то в комнату и Тёмочки, и Лерочки мы бы все купили оттуда. Ну и вот что у нас получилось. Я очень довольна. Цвета, в принципе, все сочетаются. Да, немного пусто сверху. Мне кажется, чего-то не хватает. Либо полочки, либо этих реек, на самом деле, декоративных. Что-нибудь будем думать. Ну, а пока все сочетается. Классно Федя покрасил и кашпо, и вазу. Единственное, я еще хочу сделать на них такие капельки, да, так скажем, черного цвета, чтобы ваза и кашпо сочетались с ручками от обувницы. Ну и в этот день я еще приготовила тортик. Микадо называется. Это армянский тортик. Я думаю, что многие из вас слышали. Сейчас во многих армянских кафетериях, каких-то пекарнях, да, этот тортик везде есть. Я как-то пробовала его в городе Сочи. Долго искала рецепт, на самом деле. Я не знала, как он называется. И буквально недавно в Инстаграм увидела рецептик, очень довольна и решила сразу же приготовить. Все ингредиенты я напишу на экране и в описании под видео. Итак, для начала мы должны приготовить коржи. Для этого берем масло комнатной температуры и взбиваем с сахаром. Отдельно берем сметану 20-25% жирности. Туда добавляем соду, все перемешиваем и пока отставляем. После того, как взбили масло, туда добавляем щепотку соли, яйца добавляем по одному, ну и далее все ингредиенты. По поводу муки в рецепте идет 650-700 грамм. Я в тесто добавила 650 грамм и 50 грамм у меня примерно осталось для того, чтобы раскатать коржи. Тесто получается вот таким мягким. Обворачиваем его в пищевую пленку или в пакет, можно просто салфеткой накрыть, оставляем при комнатной температуре примерно на час. После чего делим тесто на
части примерно у меня получилось, по-моему, 8 коржей. Вы можете еще больше сделать, по-моему, 9-10 можно, если потоньше раскатать. И раскатываем очень-очень-очень тонко. Далее берем крышку, как показано на видео, и буквально просто делаем небольшой разрез. Прокалываем вилкой и отправляем в заранее разогретую духовку до 180 градусов примерно на 5-7 минут. Смотрите по своей духовке. Коржи получаются очень тоненькие. Отправляем их остывать, а пока займемся кремом. Для крема нам понадобится сгущенное молоко вареное. Берите хорошее, прям вкусное. Хорошо взбиваем. Далее нам понадобится шоколад. Вернее, шоколадная паста. Я взяла нутеллу, на мой вкус нутелла самая вкусная. Вы можете взять абсолютно любую, которая вам нравится. Да, повторяюсь, все должно быть комнатной температуры. Отправляем шоколадную пасту к сгущенке, все хорошо перемешиваем. После того, как вы все взбили, отдельно берем масло комнатной температуры, также взбиваем. И только после того, как масло станет белым, все перемешиваем. Все, крем готов. Далее собираем тортик. Все как обычно. Коржи все промазываем кремом. Единственное, разделите крем так, чтобы хватило на все коржи. В конце берем пищевую пленку, оборачиваем тортик и отправляем в холодильник как минимум на 1 день. Да, я слышала, что чем дольше тортик простоит в холодильнике, тем он вкуснее. Но мы не выдержали и достали его на следующий день. Чтобы его выровнять, желательно оставить немного крема в холодильнике. Но я не стала этого делать, потому что готовила его для дома. Я просто посыпала шоколадом. Если вы печете, конечно, к приходу гостей, лучше всего его хорошо выровнять кремом, а потом уже украсить шоколадом. И да, вот такой он получился в разрезе. И я вам скажу, думала, что рецепт будет намного сложнее, но оказалось все иначе. Поэтому не бойтесь экспериментировать, пробуйте. И на этом видео я буду заканчивать. Знаю, что я долго в последнее время отсутствовала на канале, но буду обязательно исправляться. И видео, надеюсь, будут выходить как раньше, намного чаще. Всем огромное спасибо за просмотр и пока-пока. To a place where we can hide.